Нещодавно група так званих журналістів з Росії оприлюднила фейк про те, що е, наші воїни залишили позиції та відійшли на один кілометр. Наша група воєнкорів спеціально підійшла до найперших позицій поблизу Горлівки, аби спростувати це. Зараз ми на одному зі спостережних пунктів. Тут одна там трошки Ну, Бере про глаза Де шахта, бачите? Бачу. Да, вот там вот есть бліндаж. Потом тут скошенный терекон, видите? Да. Там тоже есть їхняя позиция. Вон он лисий терекон. Вон там видно прямо оппозиции. Нормально чего? Дев'ятка, наші, про нас ходять легенди. Наші командири про нас хоч легенди. Метру не отдамо. Ну, пару метрів заберемо без питань. Вот она, она готова. До диверсионно-разведывательных групп они тут бывают лазит Тут тут овраг проходит. И он идет, видите, вот он. Идет аж до верху. То есть это одна из самых таких опасных позиций. Ну что видите, что бойцы делают. Набрасывают пустых бутылок, чтобы смешок хряк сработал. Вот ну, так сказать, естественное заграждение. По звуку как бы определять. По звуку, да. Шах, шахты, сейчас шахты работают. Шахта выдавала угля до этого 160 тонн в день. Это что, шахта? Ну, на то есть полностью была на содержании государства. Сейчас мародерничают по полной, выпиливают металл, сдают металл. Ну, с этого, в принципе, они и живут. Ну, шахты они держат, запускают гражданские, вырабатывают металлы, потом его продают. Да и все. Было замечено три обстрела 80-ми вот, в районе... Вот это наш кирэкон, видите. За него были произведены три выстрела, где-то около 4 утра. Ситуация начинает накаляться. Смотрим на ту сторону, со стороны горловки подъезд. Техники происходит, происходит подвоз боеприпасов, ну и усиление постов с их стороны. Заляживаются секретники там, и секрет лежит ну, на расстоянии где-то около 300-250 метров от наших позиций. Это тоже Ці білі стрічки, котрі ви зараз бачите, це своєрідні орієнтири для наших воїнів. Вночі, коли тут темно та е, дотримується режиму світомаскування, ці білі плями допомагають нашим воїнам орієнтуватися та не збитися з курсу. Тому що тут всюди міни та розтяжки. Ясно, е, маневрами своїми, як би делает, скажем так, с посты, которые отвлекают военнослужащих, например, и параллельно они занимаются, окапываются на терриконах, которые находятся также на той стороне, то есть они роют блиндажи, вот, они делают там окопы, они устанавливают там оружие свое, там минометы, возможно, возможно, да, подчеркиваю. Вот, поэтому мы как бы все это видим воочию, мы принимаем это все сведения, анализируем обязательно. Вот, у нас каждый день идет анализ записи в журналах мы это все это ведем курируем и делаем соответствующие выводы для дальнейшего там, несения боевого дежурства по защите родины.